Так, о! Карамельне яблуко. Дивись, карамельне яблуко. Mm -hmm. Та я бачу, що ти не бачиш. От, подивись. Mm -hmm. Прикольно. Mm -hmm. Ну, а що ти хотів? Ні, реально. Не, реально. Що він хотів ще? Карамельне яблуко. О, це як Чупа-чупс виглядає. Це як Чупа-чупс виглядає. Інтересно, а цю каструлю можна з'їсти, тому що вона, ну. Это же э, тупо... Я Это же тупо, тыква. А тыку можно есть-то. значит, и что тыку можно есть не знаю. Ну, надо будет проверить в конце, чтобы остаться... Ну, в конце, потому что, чтобы не остаться без кастрюли. Чай. Это лишнее у нас, походу. Да, поэтому мы его съедаем. О, что-то новенькое в коллекцию дало. В итоге у нас одна дни кукурузе не конфетки. Два пирога и два карамельных э, этих. И два карамельных Господи. Как я. Яблоко, боже. Два ну мне нужно какой-нибудь какой волчара пердара. А где у нас есть волчара пердара? Короче. Так, ну это нам не нужно. О, ну кролик тоже сойдет. Короче, надо мясо, фрукты, все, что только можно закинуть в кастрюлю. О, oh. а ah, вот, ворчала пердяра. О, ну хотя бы мясо с него выпало. И шкура, еще одна шкура. Возьми с собой мясо, окей. Okay? Mm -hmm. Появись. разве? Слышь, ты быча. Бе -бе -бе -бе. Бе -бе -бе -бе. Иди мне надо покушать что-нибудь. Ой, ты видишь, насколько я быстрый? Mm -hmm. Где мясо мое? где мое мясо? Я не знаю, где. А где твое мясо? Я не знаю. Окей, уже же на грядках что-нибудь выросло? Выросло, маленький помидоры Рано забыл Может морковки виросли? Маленький, а, до... а, -а, -а, -а Зараз буду у нас цукера кого го. -го. Mm -hmm. Але я хочу, щоб щось щось друге готувало. Чого воно нічого друге не готує? курицу картите. Тоже нормально. Мне не сдается, то что есть котелок за Ша. Надо котелка, да, якийсь... У меня забирается... Да? Да, это якийсь... О, сладковато. В смысле радиация? Ну забирается. Ты типа залез в котелок? Ну не, ну я что там садил А может ты нечаянно закинул и за неправильный ингредиент оно тебе откинуло? я просто посадаю дерево. Я не ну, разумею. ничего не мало сделать. Ну, mm -hmm. так, а, забираю. О, а это же лутой, да? Опа. Чё? Я Я шо... Покупались в Это. Так, еще одна сладковато. Ну, скільки тут все-таки цукарок, Согласись. Не, ну нормально, так нічого. Ще одна солодковата від мене, чисто. Цікаво, що тут за тортики. Додавати. О, ще один тортик дивись. можно прям целый мини-пикник устраивать. Ты такие садишься, я тебе даю всякую цукарку, и все. А в кого мне можно породить, ты думаешь? Да, А что твое самое любимое? можно вот в такого мини-культиста? Как тебе? Может, примут за своего? Можно что-то сделать. Або кровать, або... Ты бачишь, бачишь. Может, ковать? Может, не ковать? Давай кровать. Давай я заработаю. <связать> Я уже. Кровать. Кровать. У нас уже есть котелок. зачем нам другой? Нет, Не, я в курсе. А. Туалет для топливный. Биля топливный туалет. Туалет туалет били топливный. Сегодня будут гости. Да? Да. И может, моря, они примут меня? Розы, розы, розы. А может, они меня приймуть за своего, как да. думаешь? Да, а груза, то да, же как молния, свои будут. А, кстати, там торгуются меб... Ой, меха пришел. Барка. Там у нас есть шкуры. Нам только. Где шкуры? Тожь были две шкуры. Что я просто не пускаю. Не будь как Спанч Боб. Точнее, как маленький. О! Я пойду сейчас за железом, окей? Ой. Это же меня, а не в тебя. Ну мне как бы пофиг, я отхилюсь. Тебе может и не пофиг. Ай! Слышь, я сейчас тебя зарублю. Искать бандаж даже будешь ты, а не я. <глотый> Неудивительно, что я голоден. Да? <свист> <песлужит> <песлужит> так <песлужит> я возьму... Общем... Я возьму два карамельных яблока. Давай я пойду, наконец-то закончу наконец-то закончу наш, нашу зельку. Вот я вижу как раз таки эти прекраснейшие глаза. Так. -с. Так, 6 глаз есть. Хотя нам только два надо. Ну, я так, про запас. Глаза Хэллоуин. Так, два глазенка. Вот да, вообще. О, меня прям откинуло, когда она. О. О. А О. Знаешь, тебе может и идти за своего приймут, и не буду, бить. Ну, а, слушай, а может? Хотя... Не. Оу. Оу. Бьют. Я их сама убила <laughs> Не, не, не. О, свечка тоже треба. Так, а от... тут у меня что? А, понятно. Глаза! Глаза все. Oh. О, якраз таки у мене є ця штука. У мене є така штука. Так, тепер м'ясо і марсель. Ууу! То ще без проблем. Де да, у нас тут є вовк? Вовк. Вовк. А можна, щоб заспавнився вовк, я хочу. М'ясо і марсель? Оу, то я не цього просила, я просила вовка. Я не чого. Козла ну, запрошувала, я пішла на поиски Вовка. Биотопливный Молодец. красота это какая. Классота. Да. Леста. Слышь, не ешь там за гряда ты курсор, Так это для, для этого, для... Для чего-то. Mm -hmm. О, то что надо. О. Тошна, да? о. Mm -hmm. а что там зелька просит? лапку три марсель я лучше сварюсь я варюсь ладно шучу а ты будешь поедать мои конфетки ну конечно, это тоже у нас сладкая Короче, живем только на третьем уровне костра. Потому что он меньше всего тухнет. Ну, то есть его очень легко пополнять. Не будет бьет, такого. Бьет, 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 бьет. О, молодец. Бьет, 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 бьет. Куда? А, надо, надо мной.

За железом. За железом. За, за, за. за, Ладно, зарас я пиду слух. Да не, не надо. На дивной на дима, да, на дина. Да, да, да. А не. Ну, я все равно вдару. А если он отказан, захнет, там уже шесть колон будет. зелье. Электрическое. Не, не знаю. Пинь, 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 пинь. Я, рада.

Короче, роби по-быстренькому цукерки. Роби по-быстренькому цукерки, я пішла за железом. Мені не, треба не десь 13 железа. Для чого? То мені треба на стінки залізатися. Ну, щоб скрати, скрафтити с, е, солнечний циферблат і цей громадвод. А що? Та так нормально. Та нормально? Ну, Я промовчу. О, перше желіза є. Ну, лава. Ну, лава. Це не лава. Ту не страшно. О, то що треба? Так, ну це не дуже що треба, але все-таки візьму. Диамантик, там Так, канистра, тоже проводиться. Ммм, Тим. Квіточки тоже знадобляться. Блин, я не взяла з собой їжі. Ой, я бачу микровол... я бачила микроволновку. Я бачила микроволновку. Так, ну добрые а трошечки. Микроволново... О, углечко. микроволновочка Е-микроволновочка. -е Мне кажется, у меня уже достаточно железа, Думаю, я пошла на базу. А часа я не знаю, сколько. Потому что нет циферблада. О, аж 18. Так, семь, семь, нормально. мы так исследовали карты. Думаю, скоро треба будет расширять. Треба побольше кроватей. Интересно, почему не преобразили эту кровать за 20 дерева, а все другие так преобразили.

Шо, в принципі, має прийти сьогодні хтось восьм 25-й день. Так, так, у нього є і роки, і червони. Значить, що йдуть сьогодні. Честь тепер взявся за, за хеллоуін, коли він пройшов уже. А что мне выбирать? Ну, типа удочку или ливарвер? Ладно, естественно, ливарвер. Потому что долго не требовалось было думать, он просто не даст ничего выбрать. Так, у нас сейчас костер потухнет. Ну ладно, не нища...